Ну что, второй запуск, первый был нормальный. Ну, в общем, на сегодняшний день такой машина стоит сейчас. Так, она с большим трудом может завестись. Но работает она на 3 цилиндрах, на 2, не знаю, на очень малом количестве цилиндров. И вероятнее всего, мое предположение, что пробила прокладку головки. Потому что ощущаются такты выхлопа в радиаторе. Вот такие не самые радостные новости. Ну, в принципе, машина уже даже сама ехала, я уже даже ехал в ней. И все, ну, нормально. Заказал уже прокладку, сегодня должна прийти. И как только она придет, все собирать обратно. Пока что я поднимаю машину, чтобы слить с нее масло. Процесс незамысловатый. Короткая история о ходах подвески этого автомобиля и о жесткости кузова. Вот. Я спустил домкрат. Все колеса оторвались от земли на 3 точках. Ого, это стенс? Вау. Так. Ну, в общем, видно плохо, но это эмульсия. Да вот, покажи. О, вот тут видно хорошо. Ням. Мотор с капучино. Небольшой прогресс промежуточный, который добавляет уверенность, что сейчас машина скоро поедет. В общем и целом. Снял головку. Тут все хорошо, все целое. Вот в этих цилиндрах была вода. Так. Закрою. Дальше. На головке самой тоже все в порядке. Вот вода, вот вода. Тут не видно следов, но на поршне была вода. И вот прокладка вот такая. Ну, то есть как бы все видно. Качество прокладки говно. Фирма вроде хорошая, Стоун, но скорее всего паленая прокладка какая-то. Не знаю, как объяснить. Из мотора вытекает, до сих пор капает эмульсия. Ну такая. Заливал 5-шку антифриза, это все, что вылилось из радиатора. Я понимаю, там еще где-то 1,5 литра в моторе, все остальное в масле. Так что, какой сейчас процесс? Чуть-чуть скотч-брайтом пройдусь. Остатки прокладки уберу с башки. Остатки прокладки уберу с блока. И буду все готовить к сборке. Надо будет еще болты ГБЦ отмыть и проверить. Если что, заеду куплю новые. Они у меня от Шнарика 124-го. Так как я не хочу покупать новые болты, вот эти промерил. По размерам все в порядке у них. Можно еще раз ставить. Шайбы. Вот эти штуки мерили. 4 миллиметра. Локальный мем. R30. А чё, вроде даже очень продуктивный денек у меня сегодня, потому что забрал прокладочку. Еду ставить. Правда, через весь город пришлось ехать. Ну, вроде не такие большие пробки, времени что такое. Нормально вроде еду. Сейчас приеду, все подготовлю, буду ставить. Так, ну что, тут все зачищено, подчищено, плоскость есть. Тут все зачищено, почищено. Тоже ничего не увело никуда. Купил новый фильтр. С каких пор фильтр стоит 500 рублей? Что-то я вообще не понял, мне не понравилось. Но делать нечего. Это я еще самый дешевый попросил. Сейчас сниму старый, буду менять. Я пока отлучился за фильтром, Степа тут уже покрыл медным спреем прокладку головки. Почему мы так покрыли? Потому что мы не сильно уверены в ее качестве. Но это та же фирма, которую он ставил себе на Sky. Вон туда. И там он сделал точно так же. Покрыл медным спреем. Ничего, уже больше года ездит. Реальная тема. Так и сделаю. Болты, не, я не буду рассказывать. Это плохая информация. Или хорошая. Ну, в общем, болты замачиваются в масле. Для... А чтобы вообще без сопротивления заходили, чтобы мы тянули не сопротивление резьбы, а как он притягивает, понял? Очень полезная информация, ты подносишь в очень пидорастической форме. Не ругайся, в моем видео не пройдут ни один маты.
Пи-пи-пи-пи-пи-пи. Ну, поставь уже, ну ты не ставишь дельфина, когда ему Ставлю. Ты просто не материшься, потому что я тебя заставляю не материться. ты вырезаешь все маты. Да. У меня просто нет. Ну, в принципе, башка стоит. Не знаю, меня видно. О, вот так. Башка, в принципе, стоит. Все на месте. Свечку поставил. Сейчас, короче, осталось все подключить, как все было. И попробовать завести. Единственный вопрос по охладу. Вот эту штуку надо будет перегерметить. Ни хера не видно. Вот тут, короче, она вставляется. Вот тут она вставляется. Ее перегерметить надо будет. То есть вот это снять, все зачистить. Ну, это минут 20 дел. Это я сделаю завтра. А сейчас доделаю и попробуем просто завести. Так, ну масло на месте. Блин, и вроде уже все собрал. Все, и питание подключил мотора и всего остального. Эта штука сюда пусть валяется. Генератор натянул с помпой. Тут все натянуто. Тут все натянуто. Тут все подключено. Вроде даже в верном порядке. Так, ну что, второй запуск. Первый был нормальный. Всех с утренним тест-драйвом. Тест-пилот Степан. Так, раз машина уже ездит, можно и салон привести в порядок, потому что тут у нас... Ой-ой-ой-ой, что тут пылючка. Тут, ну, это мягко говоря, пылючка. Ой, господи, тут все грязное. Тут все разобранное, тут болтается, висит. В общем, хочу это все привести в порядочек, пропылесосить, все прибрать, чтобы выглядело опрятненько, ну и чтобы было приятнее ездить. Уверен, что буду снимать процесс. Я скорее вот так вот сделаю. Вот. И теперь уже как бы все чисто. Ну, не идеально чисто, но никакой пыли. Ничего такого нет. Кстати, они на самом деле не такие синие, как на видео. Все пропылесосил, прибрался. Ну, похоже на настоящую машину прям. Хорошую. Так, теперь остается ждать выхлопа, его ставить и ехать на настройку карбо. И в принципе машина готова ездить нормально, обкатываться и так далее. Так что, да. Вот так вот, в общем, помыл машину. Не то чтобы очень прям чисто получилось, но намного чище, чем было. Тут еще вот грязь осталась. Надо все поубирать. Также в салоне я уже вроде показывал. Колес не смотрите. Там все чисто. И так, крышка карбюратора. Ну, крышка воздушного фильтра. Так как я его красил, то у меня вот здесь, в этом пазике, отсутствует уплотнитель. И в самом лучшем магазине для машин, Leroy Merlin, купил уплотнитель, чтобы он немножко не пропускал крупные камни и все такое. Пока есть время позаниматься с машиной. Вот она, кстати, стоит какая чистая. Дорабатываю кастрюлю карбюратора. Во-первых, тут должна быть прокладка. Но она очень хитрой формы резиновая. Я ее пока не нашел. Как временное решение использую вот это. Ну, не идеально, но пойдет. Тут я пока поставлю заглушку. Где? Где-то вот здесь я, наверное, тоже поставлю заглушку временно. А может нет. Сейчас посмотрим. И вот тут резиночки, чтобы можно было спокойно прикрутить к клапанной крышке.
чтобы было гашение вибраций, колебаний и так далее, чтобы все четенько стояло как надо. Такие же резиночки, как на крепление радиатора я там сделал. Только вот сами резиночки доработал, срезал с них нижнюю часть тут и сделал канавку. Ну и вот такой вот результат. Аккуратные две резиночки. Примерно такие же, как у меня использованы здесь. И вот в эти болты сейчас оно все закрепится. Кстати, жабо еще поставил. Но его надо будет поменять, оно и плохое. Так, ну в общем пришлось купить еще пару креплений. Но в целом вот такая вот красота теперь. Ну понятно, это еще не готовый вариант. Вот крепление, резиночка отлично себя чувствует. Сюда бы еще какую-то резиночку вниз придумать, но пока так. Нарядно выглядит. А ну-ка. Вот такой вот кадр. Музыка, это у нас там шашлыки жарятся. Праздник будет. Суть происходящего. Разобрал дверную карту, чтобы покрасить зеркала, потому что чтобы его снять, вот его откручиваешь, тут 3 болта его держат. И от него идет провод, который размыкается здесь, но он еще где-то в двери фиксируется. Мне надо сейчас найти, ну походу вот здесь. Так что сниму зеркала и покрашу их. Будет очень бомба смотреться. Ну, сейчас чистый позор. Так. И вот эта штучка была приклеена заводским образом. Видимо, я первый, кто тут побывал. Приятно. Все работает. Перерыв на шашлык. Но мы уже заклеили зеркала. И еще вот передние ручки я снял, потому что дверь разобрана. И это зеркало заклеил. Все, что не хочу покрасить. Все, что я хочу, не заклеил. Ну, в общем, как-то так. Сейчас пойду обезжирю и буду красить. И ничего не сниму, уже будет только готовый результат завтра. Еще сниму. Вообще это должно было происходить при помощи баллонов, но баллон умер. Или засохла трубка, или я не знаю что. Поэтому это происходит вот так. Мы, кстати, вообще не профессионалы. Но результат вроде неплохой, приятно выглядит. Матовое такое. В общем, сегодня уже идет процесс сборки. Вот такой вот прогресс. Тут еще, кстати, подсобрал. Кастрюльку повесил. Ну это я уже вроде рассказывал. В общем, зеркала теперь отлично выглядят, прям черные. Теперь меня сильно бесит то, что рамка вот такая облезшая. Надо будет тоже купить краски. Все это покрасить обратно. Клипсы вставил на место, достал из двери. Вообще без потерь получилось. И вот эту штуку обратно приклеил. Просто получается... Ну, я подумал, что она как бы довольно целая. И зачем мне ее портить, выкидывать и все остальное. Я не понял, зачем мне ее выкидывать и все остальное, поэтому я просто вот так вот погрел немножко клей. Он стал мягким, я приклеил. И... ну, нормально держится. Все, ставим карту. И потом повторяем с той стороны. Ну и ручки дверные тоже поставил. Но когда все собрано будет, еще лучше будет смотреться. Вот там за Датсуном. Потом покажу, как Степан пилит свой Skyline. Ну это слышно. Тут я крашу руль. Помогает мне Егор. Но сейчас мы будем поднимать мотор. Как я показывал в той какой-то серии предыдущей, вроде даже. Как мы с Степой поднимали мотор. По тому же плану мне поднимем. Просто чтобы быть спокойным, что я нигде не оторву поддон, не пробью его, не оторву заливную пробку и все такое. Сливну. Машина на подъемнике. Дальше будем заниматься. Серьезные разборки. Тем временем для проставок под подушки был добыт вот этот кусок железа. Как и в прошлый раз. Сейчас. Я, кстати, в прошлый раз не рассказал. Я, короче, видео сказал. Сейчас покажу, из чего сделали проставки. И не показал. Вот из этого диска они сделаны. Вот этот кусок металла уже выровнен. Был здесь. Вот так. И сейчас из него сделаем то, что надо. Для примера, до установки проставок. Вот так вот. Зазор от поддона до подрамника. Где-то сантим. В общем, получился дополнительный сантиметр смело.
В общем, мотор тоже приподнялся, но не критично, и это не мешает закрыть капот. Степ, заберешь деревяшечку? Блин, почему не заводится? Конечно, с проводкой что-то. Вот, спокойно все закрылось. В общем, наконец-то наступил тот день, когда я еду покупать запчасти для выхлопа, точнее, часть я уже купил, и сейчас я еду покупать трубы. Вот такой вот пакетик счастья небольшой. Тут у нас, я все потом покажу, когда все докуплю, разложу красиво. И уже расскажу, что, для чего и как. Все, докупил трубу, теперь видеообзор. Вот компоненты моего будущего выхлопа. Это 3 метра труба 45 на 2, нержа шовная. Так, это стронгер. Вот такой вот. Это резонатор. Вот такой вот. Внутри вот такой вот. Резинки от приоры на выхлоп. 2 глянца, чтобы сделать соединение где-то на трассе. И вот тут, чтобы переделать, чтобы все соединялось. И вот такая вот гофрочка. А, и еще кое-что забыл. А забыл я вот такой вот гиб, чтобы сделать обвод вокруг моста над мостом. Сейчас все аккуратненько сложу внутрь. Ох, уже бардак. С помощником пришли забирать машинку. Давно я такого не видел на ней. Вот так должно быть что-то видно. Это мертвая рейка, она под замену. Появилась куча места до лонжерона. Когда подрамник поменяют, будет еще лучше. Вот тут вот такая вот сделана плоская часть. Красиво выглядит. Тут все максимально высоко поднято. Но я Паш не сомневался, он сделал не то, что красиво. Кстати, переделал штаны. Он сделал очень красиво. Дальше вот так вот опора, опора, опора. Тут через мост гиб. Вау, он волшебник. В конце резонатор. И вот так это выглядит в конце. Ну, вроде даже должно быть не очень громко. И главное, что очень высоко висит выхлоп. Тойота. Это папе Тойота. Фокаю Тойоту. Хорошо, фоткаю. Нормально? На моей фокай Да Тойоту. нормально сфоткал. Опа! Временный переход на эту камеру, другой телефон, потому что тот сдох, просто решил сломаться. Ладно, не суть. В общем, все прикольно, завели там более-менее тихо, но внизу, под кастрюлей, еще одна дырка от EGR, которую, ну, я забыл про нее, и Паша сразу не увидел. Там примерно вот такая штука стояла, только вот такая штука слишком маленькая, там больше отверстия. И вот надо поискать, найти. Может, у него там в стиле по гаражу есть, сейчас сходит, проверит. В общем, что я могу сказать? Штурман сидит. Проблема с дыркой в коллекторе, которую от EGR последняя осталась, мы не решили, потому что, ну, просто не нашли, какой болт туда вкрутить. Завтра я утром напротив работы есть магазин крепежа, и в нем я куплю как раз подходящий болт, и уже тогда полностью заценим, как должен звучать выхлоп. Пока что потихонечку, ну, довольно громко едем домой. Оп, уже ездит, но звук не сниму, пока не решу проблему с дыркой в выпуске. Сейчас покажу, в чем она заключается. Очень удобно, когда есть второй мотор, можно на нем всякие штуки смотреть. Так вот. Вот второй мотор. Вот выпускной коллектор. Раз часть EGR. 2 часть EGR. Ну, вот она сюда приходит. Но самый прикол,
Вон та еще часть EGR есть, надо сейчас выкрутить. Для этого надо снять коллектор, неудобно. Так, чтобы добраться сюда, пришлось снять вот оба коллектора в сборе. Благо это не так много времени заняло. Вот такой вот результат. Так, кронштейн гидрача валяется, гидрач валяется, потому что доступ будет, не знаю, покажу ли, вот такой вот, наверное. Сам Мегаболт. Короче, это тот снятый, который с трубкой был. Теперь он без трубки. Так, продолжаем переделывать. Та штука, которую мы сделали, оказалась маленькой, хоть и очень красивой. Нужна вот такого размера. Это слепок. Вроде как. Ну, давай сравним. Где? Во. Ни хера не видно, но вроде они одинакового размера. В общем, вот этот болт был доработан сначала, но оказывается резьба там под вот такой. Он поменьше. Этот прекрасно туда помещается. Сейчас его доработаем. Процесс создания заглушки, когда не можешь купить готовую, но есть все для этого. В том числе хороший Степа. Все, пошел, он мне очень сильно помог. Теперь звук вот такой. То есть, ну как бы вообще очень тихенько получилось. Степа, погазуешь? О, Илюха, иди погазуй. Ты видео? Ну, по лицу не скажешь. А ну. Так сильно тоже не газуй. Я снова на так себе камере, плохой трясущийся. Потому что я продал телефон, куплю скоро новый и будет получше видео. Но с Кариночкой проблемы. Сегодня я ехал. Сейчас попробую заснять, чтобы было понятно. Ехал сегодня с утра, как обычно, ничего не предвещало беды. И заводим. Все нормально. Газуем.